Ребята, всем привет! Поздно мы, конечно, в этом году сезон открыли. Хотели еще в апреле открыть, но, к сожалению, не получилось. И вот сегодня у нас 7 июня, и это наш первый велопоход. Поехали! Вообще по плану у нас было в апреле поехать на остров Рюген, затем подняться на самую высокую гору Австрии, называется Гроссглокнер. Потом хотели поехать в дворцы Потсдама, остров Зюльт, долина Рейна. Это мы все хотели сделать еще весной. Но, к сожалению, не получилось, и все переносится на лето. Мы поставили грейвел маршрут на навигашке специально, чтобы вот по таким дорогам ехать. Расстояние будет небольшое у нас, но зато все время по полям, по лесам. А недавно дождь был, дороги, конечно, тут не идеальные. Зато именно такие моменты запоминаются. Именно когда вот едешь не по велодороге какой-нибудь вылизанной, а вот именно вот по такому. Такое запоминается навсегда. Конечно, там, где мы в Тенерифе ездили, там было еще круче. Если вы помните первую серию Тенерифа, там, конечно, вообще жесть была. Кто не видел, посмотрите обязательно. Сейчас едем и кайфуем не по-детски. А еще места такие прикольные. Ляпота. Как же здорово снова сесть на велосипед, ребята. Последний раз мы ездили в октябре месяце. Это было то самое велопутешествие по Тенерифе. И вот спустя, считай, 8 месяцев мы снова на велосипедах. В общем, по плану у нас заехать в два заповедника. Первый — это национальный парк Шпревальд, а второе место называется Нидерлаузитцер Ландтрюкен. Даже мне спустя 24 года в Германии тяжело это выговорить. В общем, вот такие названия. Блин, надо подножку на велосипед купить. Ужасно неудобно. Ложишь его, и сердце кровью обливается. Слезы текут градом. Кстати, на ужин у нас будут стейки. Готовить мы их будем на нашей грильной плате, на костре. Надо еще место найти, конечно, где можно костер жечь. Но мы еще перекусим, у нас это... Да, и надо что-то перекусить, потому что мы сегодня так позавтракали, мы с Владиком. Я яйца поел жареные, он поел хлопья. Гречка есть, рис, тушенка есть с бараниной, тушенка с говядиной есть. Короче, что-нибудь придумаем. Ну вот тушенка с бараниной, это, конечно, очень интересно. В общем, вот место нашего перерыва. Сейчас здесь сделаем, сварим рис и консервы у нас из барашка. Вот здесь поставим газ. Вот. Да, нам сегодня еще пилить и пилить, а время уже 5 час. Короче, потом газу дадим по полной. А вот он, тушенка из баранины. Ну, интересно, конечно. Такая вот тушеночка, я такое еще не пробовал. Не знаю, или это от усталости было так вкусно, или эта тушенка на самом деле вкусная. В общем, нам понравилось. Мы перекусили, теперь сытые, здоровые, жизнерадостные и полные творческих идей. Едем дальше. Обгоняют бешеные водители по узким дорожкам. Сегодня нам еще часа 4 езды.
И будем место искать уже под ночевку. Хотим озеро какое-нибудь найти, желательно такое. Посмотрим, короче, где-то спрятаться. Желательно возле воды, чтобы стейки на костре пожарить. 25 километров мы проехали пока сегодня. Сейчас гравичка пошла. Влад держится молодцом. Как, Влад, нормально все? Да. Хвост с пистолетом. Вот он, красавчик, футболист. Вот так вот, смотрите, что он делает с велосипедом. Я не знал, что... Папа новый купит, да? Или дед? Маршрут, конечно, разнообразный. Леса, реки, озера, поля. Хотя проехали-то около 30-ки всего. Короче, пока мне нравится. Посмотрим, что будет дальше. Березочки. А чего так в России березы шумят? А чего хорошо так гармошка играет? Love like wildfire, I was your entire world until I stood alone in a storm. You took the sunshine, the flames are gone now, and I watched you walk straight out of that door. Promises got lost in the dust, your boots by the door, you're not coming home. Love like wildfire, I was your entire world until I wasn't anymore. Короче, вот так мы тут расположились. Это батина палатка, Владика, а это моя. В общем, что мы сейчас сделаем? Мы сейчас будем разжигать костер, жарить стейки и пить красное вино. Вот так вот. Ну, озеро, конечно, обалденно. И с погодой тоже повезло. Да, вот так тут шикарно. Удочки, пищалочки. Да, удочек, конечно, не хватает. Здесь даже на поплавок можно. Я говорю, тут глубоко, по-моему. Ну да, хотя бы одну удочку бы взяли. Класс. Погода такая. Угу. Тебе как? Классно. Кушать хочешь? Да. Скоро. Ну что, с приездом? Привет. За первый велопоход. Да, в этом году. Комаров много сейчас Открытие попшикались. сезона, хоть и позднее открытие сезона, но все же. Это 7 за июня. Это нет, это от палатки. Ну, еще помогает, да? Попшикались. Меньше стало. Комаров ужасно. Но они мне под футболку. Они еще, наверное, не травили еще в этом году. Хорошая, да? Ну что, будем пробовать? Ну-ка. Смотри как. Идеально. Просто идеально. И не говорите, что он сырой. Это стейк идеальной прожарки. Ну все. Приятного нам аппетита.
начали утренний сбор. Сейчас немножко посушим палатки, кофейку попьем и дальше едем. Выехали с места нашей ночевки. Сейчас отправимся уже в сторону Шпривальда. Там будем обедать. На обед сегодня у нас так скромно. Либо кебаб, либо пиццу купим. А вот на ужин даже не знаем, что готовить. Либо какие-нибудь сосиски пожарить. В принципе, больше и нечего. Только сосиски. И, наверное, скорее всего, это будет уже на сковородке, на газу. Потому что там, где мы будем ночевать, это заповедник. Там, конечно же, костер нельзя. Это и понятно. Поэтому будем сегодня... Короче, будет скромно у нас ужин. Сколько здесь рыбаков. Мы там спросили у людей, они сказали, что здесь в основном карпы водятся. Смотрите, какие у них палаточки. Офигенно. Как хочется также посидеть с удочками, с палаточкой на карпа. Думаю, через пару недель получится организовать. Не знаю, сюда приедем или на другое, на наше место. Посмотрим. С одной стороны, сейчас редко удается порыбачить, поехать, поэтому не знаю, может лучше на проверенное ехать. Сюда потом уже попозже вернуться. Короче, посмотрим. Но очень охота. Белой завистью им завидую. Маршрут, конечно, впечатляет. Такие леса красивые. Скорость, конечно, не радует. Но зато красиво. Очень красиво. Посмотрите на эту природу. А средняя скорость, Артур, 11. Средняя скорость 11? Да нормально, что. В принципе, нормально. Сегодня можно Дороги нет. до 7:30, до 8 вечера можно смело ехать. В принципе. Видишь, сегодня не надо искать место для костра, поэтому как бы можно подольше проехать на часик, чем вчера ехали. По идее, палатки нельзя ставить. Палатки нельзя ставить, ну, возможно. Ну ладно, палатка это хоть не беда, там как-то спрятаться можно, а вот с костром бы уже не спрятались. Да и в принципе, где костер нельзя, то есть в таких заповедниках, конечно же, лучше не рисковать, потому что все равно это все-таки заповедники. Не могу налюбоваться этой красотой. Просто обалденно. А я до этого смотрел в Google карте на компьютере. Там показывало только по велодорогам в основном. Я думал, блин, скукотища получится, капец. А потом включил коммут. Ой, когда уже выезжали, включил коммут. И вот, пожалуйста. Вот такие вот дороги у нас. Ой-ой-ой, какой подъем! Владик, сейчас будет интересно. На камеру видно, нет, какой подъем нас ждет? Ничего, давай, ты же футболист, у тебя ноги сильные. Кайфово сегодня день начался. И погода, и маршрут. Мы уже где-то километров 20 вот по этому лесу едем. Просто кайф. Кстати, ребята, как вам этот руль? Я заказал его на Алиэкспрессе. Вот эти вот ручки отдельно заказал, кожаные. Вообще очень удобный руль. Плюс можно 2 сумки вешать. Одна получается здесь, и одну можно еще вот сюда повешать. Немного подустали мы уже по этому лесу ехать. Дорога еще такая. Просто по песку едем, считай, все. Из-за этого очень медленно передвигаемся. Нам еще до Шпривальда километров 20 осталось. А уже есть хотим. Сил уже вообще 0. Владик тоже уже говорит, давай что-нибудь найдем, перекусим. Сейчас по карте нашел, там 2 деревни. Может быть, хотя бы кафе какое-нибудь. Но реально сил уже нету. В Лидле водицы подзатарились. Ибо жажда совсем утомила наши нежные организмы.
пополним запасы и в кафешку. 2 километра осталось. Блюдо внука. Блюдо сына. И блюдо дедушки. Мы, кстати, уже заехали в заповедник Шпревальд. Пока еще на окраине. И скоро уже подъедем к нашей первой цели. Расскажу вам немного про Шпревальд. Это заповедник, где вместо дорог каналы. Немцы называют это немецкой Венецией. То есть там у них даже доставка почты на лодках, полиция на лодках. В общем, интересное место. Неподалеку от Берлина расположился единственный в Европе природный заповедник Шпревальд, опутанный таким числом каналов, что составил бы конкуренцию Венеции, если бы не одно «но». Нет вокруг ни шумных туристов, ни наглых голубей, зато есть лес и бескрайние луга. Запутанный лабиринт из более чем сотни каналов обязан своим существованием последней ледниковой эпохи. Около 20 тысяч лет назад полноводная река Шпрей распалась на множество мелких притоков, сформировав уникальный природный ландшафт, речные долины, луга и лесные массивы, пронизанные каналами Шпрей. Мы остановились немного охладиться. Жарко сегодня, 27 градусов. Вода вроде теплая, Вадя уже купается. В общем, вот такие дела, ребят. Такое вот местечко здесь прикольненькое. Сейчас немного покупаемся, потом поедем в город Любинау. Надо туда еще 12 километров. Там это как бы главный город заповедника Шпревальд. И оттуда уже поедем в следующий заповедник. Название, не помню, что-то Ландкрюкен, Нидерлаундзицерландкрюкен. Как-то так, короче, он называется. Вот, поедем туда. И это как бы будет уже конечная точка, получается, нашего велопутешествия. Мы решили попробовать огурцы, самые лучшие в этой местности, которые славятся на всю Германию. Фрута. Пешком идем не потому что в горочку, а потому что песок, ехать невозможно вообще. Батя сейчас даже упал. Занесло на песке немного. Младший. Что там? Тяжело. Тяжело, да. Велопоход это не так уж и просто, да? Ага. Это не дома сидеть, PlayStation играть. Так, ладно. Тут уже вроде можно ехать. Начали искать место для ночлега. Блин, место такое шикарное, просто посмотрите. Снизу озеро. Сейчас. Тут можно было бы палатки поставить, либо вон там внизу тоже места есть. И вон озеро. Но проблема в том, что к озеру не подойти вообще никак. А мы хотели покупаться немного. Мы сейчас по карте нашли еще одно озеро, даже больше этого. Через километров 10. Вот. Может повезет и там что-нибудь найдем. Но здесь, конечно, классно, но, блин, быть рядом с озером и не покупаться. У нас все-таки плюс 27 сегодня. Как бы немножко обидно, поэтому поедем дальше и будем уже там смотреть. Сейчас вообще в конкретных джунглях едем. Просто жесть. Так. Приехав ко второму заповеднику, мы были разочарованы. Он не соответствовал нашим ожиданиям. Добраться до воды было практически невозможно, а вместо ожидаемого песка на берегу лежали острые как лезвие камни. Сильный ветер также не позволял нам остаться здесь, и мы решили продолжить путь в надежде найти более подходящее место. Короче, доехали мы до этого заповедника.
Блин, такое говнище, если честно, вообще. Озеро. Короче, ни о чем вообще. Ветер, волны. Купаться нельзя. Везде знаки, что даже к воде подходить нельзя. Короче, говно. Перерыв. Каждый отдыхает по-своему. Владик, оставишь на глоток, ладно? Все, давай, там уже нету. Машина там есть. Сегодня у нас будет вот такое место ночевки. По сравнению с вчерашним, это, конечно, ужасно, но лучшего мы ничего не нашли. Вот такой вид здесь. Короче, Самое главное покупка. сегодня судьба злодейка над нами поиздевалась. Ну ничего, сейчас немножко обустроимся. Главное, Владик, мы сейчас поедим котлеты твои любимые, да? С макаронами. С макаронами. Так, макарошки у нас готовы. Котлеты тоже. Купили вот такой вот соус. Песто россо. Итальянский. Сейчас его... Ну-ка. Весь думаешь делать, да? Ну да. Отлично. Ну, в общем, вот такое блюдо у нас получилось. Сейчас сначала макарошку попробуем. Обалденно. Теперь попробуем котлетку. Котлетка еще лучше. Да? Что скажешь? Вкусно. Охрененно. Вообще классно, соус классный. Мгм. Я не мелочусь, у меня кастрюля. А, ладно, все, будем кушать. Every day is a struggle. Every day is a trial. Every day is a failure. I have to walk another mile. I'll go wherever you go. Every day is a heartbeat. Every day another moan. Every day is a gallows. I can feel it in the bone. I'm alone. Take me home. Сегодня в навигашке поставили байпакинг маршрут. Сейчас посмотрим, как поведет. Прошлые 2 дня мы ехали, гревел ставили. Лесами, полями, там сами видели. Дебрями, ебенями такими. Сейчас посмотрим, как этот поведет байпакинг. Пока нормально, мы только выехали, правда, 5 километров проехали. Пока только велодорожки через деревни всякие провел. По плану 70 с копейками сегодня. Мы заехали на заправку, кофе взяли. Воды не было с утра, всю воду израсходовали. Сейчас ехали без воды 10 километров. Бутылка правда, воды только. 3 евро, просто охренеть. 3 евро бутылка, ну. Взяли 3 бутылки и хорошо догадались для готовки набрать в кране. Взяли ключи от туалета и там в кране набрали для готовки воду. Потому что здесь как бы немножко глухомань, деревушки и даже с заправками проблема. Вот такие дела. Офигеть, чувак путешествует без педали. How much kilometer you are driving? I'm driving around 100 100 kilometers. One day. Wow. Респект. Ого. 100 километров за один день проезжает. Респект, амиго. Where are you going? From Spreewald. From Spreewald to Berlin.
Да, без педали 100 километров в день. Просто охренеть можно. Чувак, молодец. Where come you from? From Czech Republic. Ah, Czech Republic. And you driving to Nordsee? Ostsee? To Nordkap. Ach, Nordkap is in Scandinavia? Yeah, in Norway. Wow, and how kilometer is your trip? About 3,400. 3,400 kilometers. Something like that. Wow! Respect, respect. No, we're driving from Berlin to Spreewald and from Spreewald to Berlin. But respect for 3,500 kilometers. Respect. Okay. I have time for that, so Happy nice day. Yeah? Ciao. Чё, откуда он? Из Чехии он едет в Скандинавию. Туда-обратно. Охренеть. 3400 километров. Вот так вот толкайся от асфальта ногой. Да. Охренеть. Прикинь. 3400, да. Он уже? Нет, все вместе у него выйдет. Представьте, это все на самокате. Ну, практически это самокат, да, по сути. Офигеть. У меня слов нет, реально. Просто уважуха, что я еще скажу. Давайте, не, я не смогу. Не, дальше нормально. Ну, Все, застрял. Чуть-чуть не заехал. Выбрались мы из этих зыбучих песков. Я 2 раза упал. Аккуратнее, Владик. Ночью пришлось раздеться. Сразу жарко стало, маслали там по песку. Фу. А он буквально с километр была такая дорога, но там вспотеть пришлось, короче. Вот. Сейчас едем по такой дороге. Гравичка. Едется нормально. Владик, елки-палки. Третье падение. Но теперь не у меня. Все нормально? Молодец. У меня такая идея возникла. Я через выходные, получается, хотел на рыбалку на машине ехать. Но и на велосипеде одновременно. И сейчас подумал, в принципе, если я вот сюда повешу 2 большие сумки по 25 литров, у меня как бы все влезет. Удочки карповые я не смогу взять, такие серьезные. Возьму телескопическое, у меня есть тоже карповое, вот сюда привяжу вместе с очком. Осадок, пищалки, прикормки немножко в кормушке. Короче, все это у меня по сумкам спокойно размещу. И получается, сниму видео, как бы и велозаезд сразу, и рыбалка получится. Ну, думаю, прикольно будет. Ну, с ночевой, естественно, с костром и все такое. Возьму мешки целлофановые для рыбы. Если что, прям в мешок и в сумку. Тут побольше сумки будут. Как бы поеду на карпа, съезжу. Расскажу вам немного про мой новый велосипед марки Cube. Я его немного затюнинговал, поставил вот такой вот руль. Это аналог руля Сурли молоко. Заказывал на Алиэкспрессе. Поставил на него кожаные ручки удобные. Сумка это с того велосипеда, кормушка тоже, это тоже. Эти сумки у меня были в Саксонии. Короче, этот велосипед будет чисто для таких легких велопоходов, как этот. А основной велосипед остается Giant. Но он будет чисто такой для байпакинга. А это для таких местных велопоходов. Ну, вот у меня получается в этих сумках лежит грильная плата, решетка. Там вся техника как бы вместительно. Вот так вот. Это место нашего обеда. Последнего обеда в этом походе.
Сегодня что у нас? Где наша еда? Сегодня у нас... Сегодня у нас вон. Ага, вот она. Вот она. Тушеночка из говядины. Тушеночка и 3 гречки сварим. Тушеночка и 3 гречки. Мы, наверное, сегодня это прям в кастрюлю все закинем, здесь смешаем, чтобы не отдельно. Ну, хлеб есть, тоже неплохо. Вот. Последний обед в этом велопоходе. Ну все, ребята, на этом наше путешествие закончилось. Все вместе проехали мы где-то 180 километров. И в принципе мы от дома-то были километров 100. А столько интересных мест увидели, просто охренеть. Я даже не знал, что у нас рядом такое есть. Я это к тому, что неважно, где вы живете, всегда можно найти интересные места для путешествий. Поэтому ни в коем случае не сидите дома, садитесь на велосипеды и отправляйтесь на поиски приключений. А у нас на этом все. До встречи!